Муж скрипит зубами. Что делать? Не пугайтесь, он вас не укусит. У мужа груз ответственности за семью. Ну а если серьезно, это бруксизм. Бруксизм – это нормальное состояние нашей нервной системы. Стресс, который мы накопили за день, мы реализуем в гипертонус, повышенный тонус мышц. Но при этом, безусловно, зубы не должны страдать. Часто случаются при неправильном прикусе сколы, трещины, стираемость зубов именно во время бруксизма. Я рекомендую записаться на консультацию к врачу-ортодонту для того, чтобы понять, во время бруксизма зубы в безопасности или они страдают. Это важно. Если зубы не страдают, то это абсолютно нормальная ситуация. Если зубы во время бруксизма находятся в перегрузке, необходимо их разгружать в виде ортодонтического лечения. Все индивидуально, проконсультируйтесь с врачом-ортодонтом.